Добрый день! В этом видео я хотел бы поговорить о некоторых вопросах, которые обычно задают клиенты при выборе каминной дверцы. Значит, с какой проблемой обычно обращаются люди, имеющие камин? Камин у них, не имея каминной дверцы, бывает поддымливает. То есть в помещении слышен запах дыма, копоти. Это неприятно, это доставляет дискомфорт. Для этого заказчики ищут, где бы заказать каминную дверцу, чтобы, поставив и закрыв камин стеклом, убрать проблему поддымливания. Сейчас на рынке достаточно много предложений, в том числе наша компания занимается производством данных каминных дверей. Но вот, имея большой опыт производства, мы уже понимаем, что просто закрыть камин стеклом, в данном случае каминной дверцей, это не решает все проблемы, которые могут потом тревожить наших заказчиков. Просто закрыв камин стеклом и не обеспечив должную подачу воздуха в него, наш заказчик столкнется с тем, что дрова в камине будут гореть плохо, будет недостаток кислорода, стекло будет коптиться из-за того, что дымообразование чрезмерное. И особенно это актуально для тех клиентов, у которых размер каминного проема, очага, будет более или сравним с 800 миллиметрами. То есть когда камин 80, шириной 80, 90 и так далее, то очень на первый план выступает проблема возможности подачи в камин кислорода через данную каминную дверцу. Особенно важно, если камин вообще не оборудован поддувальной дверцей. Так вот, мы разработали технологию, конструкцию такой каминной дверцы, которая способна обеспечить приток воздуха в камин через свою раму. Значит, как известно, в принципе, это подтверждается существующими на рынке каминными топками. Например, данная дверца у нас имеет размер 800, почти на 800, на 750. И вот для сравнения у нас есть каминная топка тоже сравнимых размеров, 750 на 600, условно говоря. Так вот, для полноценного горения данного камина предусмотрен приток воздуха через патрубок диаметром 125 мм. При этом диаметр дымохода у данной топки 200. Это такие параметры каминов встречаются у клиентов сплошь и рядом. То есть диаметр дымохода 200 и камин размером 600, 700, 800 и так далее. Так вот, через данную каминную дверцу мы обеспечиваем подачу воздуха эквивалентно диаметру до 150 мм. Что, естественно, решает вопросы полноценного сжигания дров, отсутствие закапчивания стекла. И, в общем, это самое главное, о чем сейчас я хотел с вами поговорить. Обратите внимание, как сделана конструкция данной каминной дверцы, наша технология. Значит, в ней предусмотрена воздушная завеса, это так называемая технология чистого стекла, которая направляет подачу верхнего воздуха вдоль стекла и тем самым обеспечивая полноценную работу технологии чистого стекла. Стекло максимально остается чистым, минимально закапчивается. Кроме того, в дверце обеспечено 50% подачи воздуха на горение снизу, 50% сверху. Данная пропорция может меняться с помощью регулировок. То есть каждая из сторон регулируется с помощью ручек. То есть вы можете менять пропорцию прохождения воздуха. При розжиге больше, при полноценном горении верхнюю подачу максимум, нижнюю можно прикрыть. Таким образом, наша каминная дверца обеспечит полноценную
работу вашего камина, и проблем не с поддымливанием, не с технологией чистого стекла у вас не будет. Обязательно спрашивайте при консультации в магазинах, имеет ли дверца повышенную подачу воздуха. В нашей компании это называется технология воздух 3+. Настоятельно рекомендую пользоваться данной конструкцией и ее заказывать. Спасибо за внимание.